Ранее сказали, это было дерби, в котором я футболистам еще до игры сказал, что очень важно не просто не уступить, а превзойти в настройке. В принципе, у нас и получилось. Это выбилось забитый мяч, ну, ну, именно за счет индивидуального мастерства игроков атаки. И, знаете, вся игра была, держала напряжение из-за того, что это дерби. И хорошо, что мы взяли тречка. Очень важно, и стратегически важная для нас тречка. Для вас, да. Прошу. Так. Наскільки високі виграли два центральні захисники, попередні багато матчів виступали в трьома центральними. Наскільки цей прохід, Ну, зважаючи на те, що Волинь на початку матчу мали кілька хороших моментів. Да, я з вами согласен, Саме з того, що вони розібралися, хто буде, хто буде грати за Петрова, хто буде підбирати мічі, які будуть із-під нього грати. При трех центральных защитниках уже футболисты знают свои обязанности. В силу того, что Андрей Нестеров пропускал, мы не были перестроиться на два. это не наверное, связано с этим. Ну, посмотрим видео, разберемся. Я как бы не сторонник после матча сразу по горячим следам анализировать. Можно сказать точно, что Карпаты уже не вылетели? Я бы не сказал так. Я вам скажу, что так, когда это уже будет, когда это уже будет не до факта, до юга. То есть мы обеспечим себе прописку вот, да, я вам скажу точно. Потому что это футбол, и в моей практике были случаи, когда команды сокращали там, на отрезке 7-8 матчей 10 очков от То есть мы теряли. Те, что большую часть времени вы перевагу ну, сначала, когда у нас было по плану, мы хотели забить быстрый мяч, отдать им территориальное преимущество. И знали, учитывая Олынь, 14 пропущенных мячей, они пропустили всем в контратаках. То есть половину мячей они пропускали в контратаках. И играть именно на их слабых сторонах. Это связано, на эту позицию у нас два игрока, Зубейка и Мирошниченко. И Женя ну, в тренировочном процессе немножко лучше выглядит, чем Денис. Только с этим. Почему конкуренция? У вас была возможность вам почитать. Сегодня на городе к лучшему городцу своей команды, кого вы удали? Но ну, тут несколько кандидатов у меня. Боровик, Кудаби, вот Акладки. Есть питание? Спасибо.